дальше. А дальше сложная зона. Выбраться вам перед вами бесконечный экран и следующий вот простой участок в частицах или помышляйте за рубежом. Выбор за вас. Обезьян, как в поисках было. В новых историях Тел. Вы отправитесь на остров Звёзд. В поисках Гай-Раша. Это там. Посетите безопасную гавань, чтобы обучиться азам Си-Оф. Нравится первый план, а хуже это ваш первый удар. Сперва мы рекомендуем вам отправиться в первого плана обучающее путешествие, позволяющее знакомиться с азами пиратской жизни в безопасной обстановке. Закончив обучение любовь его, вы сможете начать настоящее приключение. Если вы захотите исследовать остров старого моряка или просто освежить память, вы всегда можете выбрать первое плавание в меню игрового клиента. Открываем список экипажа. You look a little worse for wear, my friend. You must be on quite the journey. I should eat something if I were you. A full belly can do wonders to your spirits. Once you're in good health, we'll speak fast. Чтобы съесть банан. Я не слышала, что ли?
того, хід цей ходили хороші. Может, даже, может, таки дають шмарі. Ха-ха-ха, дай убив. Сейчас меня зовут Верховный Император. There's far more to being a pirate than a blade in your hand and a love of other people's money. It's about finding your way through ancient caverns by lamplight, digging up long-lost treasures, and raising a frothing great tankard of grog when you live to tell the tale. For all that, you'll need the right equipment. You can start by taking this old shovel. I stowed a few belongings around here back in the day. The map will show you the way. Можно открыть катку? Ну, а здесь есть не курс.
Turk. Нажмите, чтобы посмотреть заранее. Открыть задание. Предметы. Открыть задание. Нажмите, чтобы посмотреть задание. Let's see if she still hides her secrets. Fine weapon. She'll serve you well out there. Look like a true pirate. There's plenty more to see, so why not stretch your legs and explore? I'll be here when you're ready to leave.
остановить Машку при помощи каната. Thank you.
the whole stage graffiti.